повернення на найвагоміше шоу планеты триває останнє и найскладніше випробування проєкту. Перед самим фінішем валюта Сашка розділяють всього кілька метрів. Мысль о том, что ты дошел до финала, что ты сбросил столько килограмм, что ты По максимуму кожен день пребывания на в цьому проєкті. От це теше самолюб'я. Вспоминаю об этом в старості, рассказывая внукам. Я просто буду гордитися собою. Дуже був злий. Коли вже бачив, що валя була на, на фініші, то просто думав про, про те, що кому можна, на кого можна там вилити всю свою цю негативну енергію. К солнцу, я никуда не хочу идти. Шел поломанный весь, забитый, и не столько думал о тех килограммах, сколько как бы передвигал ноги свои, переставлял и пытался так согнуться, чтобы более-менее хотя бы идти. Да. 17 недель одно и то же, ты таскаешь вот эти долбанные то машины, то фуры, то еще что-то. Как можно здесь вообще себя чувствовать нормальной девочкой? Да ты постоянно в этом состоянии стресса, в этих депрессиях. Блин, это надоело. Поставил цель, добейся. То есть есть мечта, оберегай ее. Всё, иди к ней до конца. То пусть кто-то там скажет, там что ты не можешь или еще что-то, но значит этот человек сам не может. Значит, докажи еще и ему сверху, что ты можешь. Значит, он есть слабый, ты есть сильный. Если тебе кто-то говорит, что ты не можешь, значит ты сильнее этого человека. Покажи ему. радует то, что я смог финишировать, то, что я дошел до финиша и выполнил это задание. Примерно то же самое, что я дошел до финиша и на этом проекте. Я прошел все 17 недель. Мы уже были все трех на финише, и Жанечкина была. поверну да, да. А? ну что а за природа классная пошли не ной, мой. весь проект не ныло тут здрасте прикольно одевай тебе говорю и кричи на девочку Ей а можно ты. плакать за щеки, как говорится, за лицо и женечка, надо дойти, надо, солнышко, обязательно должна дойти. Это как параллель, просто проведи как прямую линию. Ты должна дойти до конца. Это 17-я неделя, это последний конкурс. Ты обязана дойти до конца. Ты обязана дойти до конца. Вот. Я рад, что удалось его уговорить, что она действительно пошла. Это дорогого стоит. Я хочу привітати вас, всі ви, кожен з вас дістався фінішу. Привітайте себе з цим. Вам було важко. Я знаю, дуже важко. Але кожен із вас зараз стоїть на цьому місці. Ви попрощалися зі своєю колишньою ногою. Ви молодці, ви герої. Кожен з вас. Валю, сьогодні ти перемогла. Ти прийшла першою і зараз у тебе є. Можливість обрати. Який приз тобі більше потрібний? 10 тисяч гривень або мінус один кілограм. Вибираю мінус один кілограм. Ти зробила свій вибір. Ти обрала мінус один кілограм. Сашкові дістається 10 тисяч гривень. Уу! Сашко тобі щастить з виграванням грошей на нашому проєкті. Це був ваш останній конкурс на проєкті. І попереду на вас чекає останнє вирішальне фінальне зважування тижня. Там мы с вами зустрінемось. Нехай вам сейчас встретил. Плечи нас правильно? в чем дело? Ничего. Готово. другая нога сразу. Кто-нибудь сомневается, что он будет в тройке или что? Я не могу понять. Что с лицами? Что случилось? Еще вперед выдох. Наверх вдох. Еще два раза. Выдох. После поразки у выпробований Микола и Женя геть спустошены. Налаштуватися на тренувание никак не вдаётся. Они были настолько сильно подавлены, и Женя, и Коля, они просто такие глаза потупивший Коля сидел. А, Женя сразу шла уже с недовольным лицом. Я не понимала, в чем дело, потому что это последняя тренировка, которая у них есть. Попадут они в тройку или нет, зависит фактически от этого. Минулого тижня Микола набрал аж 7 килограммов. Ему нужно скинуть их. Но настрой совсем не боевый. Конечно же, где-то в глубине ты прекрасно понимаешь, знаешь, что это последняя тренировка, последний шанс, по сути, потерять какие-то сотни грамм, как таковые. Ну, это, это же очень тяжело. Это очень тяжело. У меня реально эмоциональное состояние очень сейчас такое хиткое, шаткое, да, и... Меня сейчас только, вот, можно сказать, пальцем тронь, я могу разри... разреветься, разрыдаться, послать все к черту и уйти. Но ну, сейчас очень тяжело. У меня никогда не было такого. Женя впевнена, дорога до трейки финалистов для нее закрыта. Я уеду домой. А зачем проекту девочка, которая уже ничего не может? Ты за один день можешь похудеть на 2 кг, если напряжешься. Что? Жень, ну ты напрячься не хочешь. Слышишь? Слышу. Ну так сделай что-то для этого. Нет. Подъем, жим вверх, опускаешься, отжимания. Десять раз. Поехали. Не буду. Почему? Не буду. В чем дело, Женя? А я не могу Я была настолько шокирована их поведением. Они... Впервые за 17 недель, скажем так, из, из зала с психами ушел не один из участников, а тренер. Ну, это потому, что она пришла, увидела вот эти наши, скажем так, потухшие взгляды, потухшие. Ну, увидела нас, назовем это так. Сказала, хрен вам, не хотите работать, ну и не будем работать еще. Развернулась и ушла. стою и действительно понимаю, что какие бы ни были конфликты, какие бы ни были ссоры, как бы я, может, в каких-то моментах ненавидела они туда, что вот она так нагружает меня, что она в чем-то меня не понимает. И я реально понимаю, что если бы не этот человек, не мой тренер, не было бы этого всего. Если бы не было вот такой злой Аниты, которых вот так, да, чуть не кнутом, не было бы этих минус 40, не могу тренировать человека, который не хочет этого. И мне просто нужно было выйти, дабы они подумали, прокрутили в своей голове, из-за чего они переживают. Они переживают из-за вчерашнего, переложили это на сегодняшнюю тренировку и получат результат еще и завтра на весах. Ребят, сегодня последняя тренировка. Сегодня вы последний раз находитесь в зале. И в следующий раз мы с вами уже увидимся на весах. Завтра самое важное взвешивание за всю... Вот этот вот за весь этот период в 4 месяца. Помните об этом. И от того, что вы будете делать сейчас, зависит результат завтра. Готовы? Пошел, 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 пошел. Девять. Один. Есть. Пять. Шесть. Еще раз. Да, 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 да. Оно, оно. Отлично. Выдох, толкайся вверх. Четыре. Кто бы что ни говорил. Будешь в тройке, как хотела? Буду. Будешь? Буду. Точно? Но, да. Женя, на этой неделе мы сделали все для того, чтобы было минус 2, минус 3 килограмма. И буду надеяться, что ей этого будет достаточно, дабы опередить Валю. Здесь борьба идет, мне кажется, основная все-таки между Валей и Женей. Наверное, нужно выложиться, потому что попадешь завтра в тройку или не попадешь, как бы неизвестно, но надо сделать так, чтобы не жалеть потом ни о чем. Я хочу быть лучше. Я могу это сделать. Были упадки, были срывы какие-то, были тяжелые ситуации, но говорился, упал, вставал, ушел дальше. Запомните, вы на этом проекте самые сильные. Ты Коля среди ты Женя среди Запомните это до завтрашнего дня, чтобы это было в голове. Понятно? была последняя тренировка, и могу вам сказать, что я безумно рада, что вы в моей команде. Вы очень-очень яркие, очень сильные, и теперь, надеюсь, еще и будете в тройке, в победителях. И главное, чтобы в это верили вы. Слышишь меня? Смотри в мне в глаза. Веришь в это? Да. <связывая> Та заходять до тренажерної зали переможцями. Вони виграли найскладніше випробування проєкту. Однак розуміють, попереду на них чекає найважливіша битва передзважування. Із зайвими кілограмами. Говорю одразу буде тяжело. Буде дуже тяжело. Можна вилашитися по повністю, щоб завтра на фінальному. Последні, взвішувати. Мені було стидно. Запрожити 4 місяці десь. Сашку та веля налаштовані на останній ривок перед звежуванням. Але до того навантаження, що приготував для них ігор, вони виявилися не готові. Дуже хочу, щоб фінальні тройки були Саша, Валя. 13, быстрее, 14, 15, спиной больше, 16, 17. 3, 2, 1. После стояния как бы лишь бы лечь полежать где-нибудь, потому что очень тяжело. Надо делать витерский устав. Берем штанг. Что поистине. Самая сильная тренировка, очень тяжелая. Может быть, они подумали, что это а, расплата за потренируй тренера. Но на самом деле нет. Я просто хотел напоследок их хорошо потренировать, и чтобы результаты взвешивания были достойны. Минуло половина тренувань, а Игорь продолжает збільшувати навантажение. Четыре, пять, шесть, семь, Було все на грані, але, але я, я розумів, що, що це мені треба це останнє тренування. Тому що я, я дуже хочу побачити завтра на на гарний результат. Я не знаю, скільки я зброшу на цій неділі. От реально не розумію. І хватить ли мені до мінус быстрее. еще быстрее. Глядя на нее, я понимал, что она вот-вот сломается. Ей было очень тяжело. Действительно, организм отказывал. Ты больше не можешь? Нет, я могу. Точно? Да. Семь. Шесть. Терпи, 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 терпи. Пять. Четыре. Да. Не отпрыгивай назад. Давай, делай. Раз. Два. Это обидно и грустно, если я не попаду в тройку. Потому что я понимаю, что я выложилась на все сто. Не прохавте після реклами останнє зважування у маєтку. Хто потрапить до трійки фіналістів? А хто поїде додому? Ні з чим не пропустіть найдраматичнішу розв'язку шоу.